Извините, можно показать вам один фокус? Давай. Короче, можно попросить ваш кошелек? Ничего, я ничего с ним не сделаю, просто покажу фокус, вам понравится. Действительно. Точно понравится? Точно понравится. Уверена? Да. Ну ладно. А как вас зовут? Наталья. Приятно познакомиться, меня Ян. Мы тут снимаем одно видео. Прикольное имя. В общем, можно, да, доверяете, нормально все? Не очень, ну ладно. В общем, смотрите, у вас есть кошелек вот такой красный, правильно? Ну вроде Сейчас я вам покажу фокус. Я попрошу вас отвернуться на 2 секунды. А посматривать можно? Не, ну так не будет фокус, так неинтересно. Ну, пожалуйста, смотрите, вам понравится действительно. Отвернись на секунду. Ну, я тебе скажу. Отвернулась, не подглядываешь?